Окей, всем привет, продолжаем прохождение Сталкер Ветер Времени. Если меня плохо слышно, мне просто немного наушники поломались. В прошлой серии, как вы помните, мы ходили на Вас Свободы, узнавали, куда не видели Николанчу. Нам нужно теперь идти на радар. Просто не стал сейчас говорить все, что в прошлой серии было. Пипец, я с вчерашнего дня немного устал, 5 часов писал. Не важно, что писал, короче. Сейчас разгрузится. Так, если час это смотрит Дарья Брюханова. Если ты напишешь в комментариях, сразу кидаю тебе страйк. Без предупреждений. Страйк. О, выброс. Побежали. Я уже, четвертый раз серию снимаю. И откровенно меня это уже бесит. Так, броник нормальный, ничего. И, наверное, это, надеюсь, будет финальная серия. Так как мне уже как-то поднадоело, правда, довольно много снимаем. Хотя не так уж и много. Достаточно. Я не представляю, как мы снимал Тайную Труппу 2. Ну, Тайную Труппу 2 он интересный, вот Ветер Времени. Я его просто проходил, для меня немного интересно. А, это я чувствовала. И, кстати, я сейчас... помните, я говорил с Утюгом или что, в баре? Если он появится сразу же, в начале, даже когда ты с Германом не поговорил с барменом, то можно и с ним поговорить, он меня сразу отправит на генератор. Жалко, что тут нету станции Яна, плюс еще этого окрестности. А, вот, тут же, там дальше идешь, станция Яна. Там окрестности. Ну, окрестности Юпитера, Затон там. И Пса. А, не, тут Припять. Там уже. Башку оторви! Ворона ебанула. Переназомбированная ворона. Я тупированная. Да куда выброс пройдет? Остров. Мои молитвы, были услышаны. Да, скорее всего, радар мы будем пешком проходить. Так, мне сейчас нужно энергетиками запастись. Это там нужно идти на базу Свободы, потом с барменом побазарить. Купить у него энергетиков за 500 рублей. Еще задание у Лукаша. Посмотрим. Да. На. Колючку. Небольшой ключ.
Сейчас дотекаем. Давайте сейчас баг проверим. Только сохранимся. Он остался или нет? Вот с бочками баг. Что если рядом со свободными поставить, то они не загорятся. О, вот это нормально, а в ЗП плохо бочки, если вот так вот докатить ее. Все. Давай, текай до свободовца. Я сказал, текай. Не, ну конечно... А, нет, все-таки остался этот баг. Как сказать, полубаг. Нет, с двух свободовцев. Блин, Я тебя он меня врагом посчитал. Щи, да? Не, я по нему, конечно, стрелять не буду. Я не такой. Не, мы еще посидим. Погоди. Что там ждать? Я труп. А давайте второй раз проверим. Только чтобы вот этого свободовца не задело. То он вообще нервный какой-то. Согласны? А, я тоже согласен. Эй! Нет! Нет! А можно бочку на 10 литров подобрать? Это типа... Убирающийся предмет! Ай. Я сука, силой мысли толкаю. Да, блин! О, все. Сейчас. Текай отсюда! Сейчас тебя отца. Как-то быстро. Пора расправить, видишь. Все. Просто чики, блин. Хоть бы товар стоящий подбросить, растут не растут. Получай! Ждем. Он бессмертный. Помираем! А, не получается у меня. Ну, ладно. Пофиг. Бежим к Лукашу задание выполнить. Стоп, а тут в ящике что-нибудь есть. Ничего нету. Блин, уже продать можно. Чё я тупил-то тогда? Разгружался, блин. Убирай волыну к черту! Опять этот резвище. Мне всегда казалось, убирай волыну, черт. Валину. Чувак, мир! Ствол спрячь, ага! Не-а. Как скажешь. Да, встреть, пиндон. Хороший тут и немножечко... Подходи, брат, у меня как в Греции все есть. Блин, 13 тысяч сайга стоит. Ну, самый хороший дробовик. По моему мнению, конечно. Так, тебе ж патрончики можно продать, да? Лови пилюлю, фраер. Вот. Что ты за мало берешь? Не густо, как в попе у мангуста. Ну ладно. Я пошел задание у Лукаша брать. Ой, а чё ты такой воинственный? Ствол спрячь, ага! Это же мне не это. Бля, я чуть не зарезал. А как мне теперь деньги зарабатывать? Меня волнует вопрос. У Макса... Что скажешь, брат? Ну, у Макса еще задание. Под... Какой
короче, ну. А, я понял. Сейчас я вам изображу чего. Отстань, дурак, у меня... у меня справка есть. Не, только не долго. Ой, а чё ты такой воинственный? Я Что, всегда спрячь, боюсь. а? Чё ты всегда красный? Мой дорогой человек, чебурек. Жалко, что его еще и сбросить нельзя. Убирай волыну к черту. Хоть бы меня не взорвало. Спустя 10 минут. Пум, пум, пум. Помни о минах. Сапер ошибается дважды. Ага. Давайте чисто послушаем, что он там будет. Наш гордый барях! Пощады никто не желает! Вали отсюда! Не подходи, замочу! Не подходи, замочу. У тебя энергия. Монолит. Так, мне на агропромики хорошие. Спасибо. Ой, о. Победа. Ема! Он дубовый. В смысле он дубовый? Я пошел отсюда. Не кажется ли там труп? Да, правда. И труп свобода причем. Да, мне особенно понравилось, когда он это говорит. Не подходи, застрелю! Немножко с акцентом. О, а че все текают? Из-за того, что я в очка замочил. А, не. Да вы второй раз выбрал. А, красота. Да там такой байк. Тикай, я верю в тебя. Тикай. Давай. Тикай. Переждать. Нифига себе. А, да. Дима, вот. Здорово. А там путь. А если так? Ну-ка, а не ушел от своего поставлю? Отстань, любопытный. А я сейчас возьму просто и посплю. Все, 4 будет. Я спать. Да. У меня противорадиационный препарат. Я вообще пошел. Денег нету. Вот тобой энергетик. Или ты и есть энергетик? Стоп, сигареты можно было подобрать как-то.
каждого в свободу. Каждая свобода должна быть вот. Не, ну я захотел просто поугарать. Сука, поугарать. Поэтому пощады не ждите, ты там, дебил, поешь. Ёперный то... Ай, блядь. А, бля, я маслину поймал. Ай! Больно? Даже очень. Лучше текайте. Чую, жопой выброс будет. Это же не знаешь, что будет. Ай! Блядь. А! Меня бесит эти бомбы! А, у нас С2 хороший комбинезон. Давайте посмотрим. Оба! Нет, не этот. Не жопа. О! Все, выброс. Внимание, ребят! Я вырвал вам выброс. Срочно всем подбрать кульки. Я не... Ща кого-то... Да текай быстрее. А почему мне в первый раз комбинезон не свободен? Это говна. Не, но все равно комбинезон мне не нужен. Затекай в это укрытие быстрее, добил дебильный. Все. Я оттекал. Теперь это... Макс! Мистер Сакс! О! Мне шоу не будет. Давай попадай. Ой! А тут кто-нибудь что-нибудь пробьет? Ты главное пискля. Плохо! Колонка. Вот так. Так, 2013. Винторез. Чичи. О, блин, дробовик почти как комбинезон стоит. Иди. Блин, ну как это взять? Да почему с вами базар? Я хочу спать. А я хочу спать. Волк реально на кровати. Где вот Максутка ревью, здорово. Все, перепрыгнул. Наша служба и опасная. И на первый взгляд. Он, хочу застрелить свободу.
дядю. Я принес. Все что им скажут, сделают. Сами думают, нифига не хотят. Хило, чтоб глядеть. Ну, поговорить. Хаюшки. У нас в группировке завелась крыса. Сейчас. Чувак, мир! Ствол спрячь, ага. Ого, давайте что-нибудь положим. Так, вот этот, он меня ничем за не защищает. Короче, ветер свободы нет. Я его сначала просто с ветром свободы покажу, потом прибегу после выполнения задания. Так, тут обязательно вот так вот сохранится. Рва! Курва! Тр-тр-тр. Так, тикаем. И ложим. Так, вот этот комбез. Вот этот комбез. Вот этот комбез. Стой, она ямба. О, отлично. Братан, ты тикай, блин. Так. На меня плоть бежит. Сейчас убить этого. Бля, интересно. Так, вот давайте чистый эксперимент проведем. Если что не получится. Бля. Сучка. А из какого сохранения загрузился? А где еще? Да, выбор состоит. Нет, давайте лучше первое. Рыбазы. Я хочу его просто взять и застрелить. А, с ним надо ругаться. А Лукашу ничего не надо относить? Меня задолбал! Так, ну значит загружаемся со старого сохранения. И просто идем попробуем к нему без оружия. К примеру, с болтом. Тоже нормально. Это не знак, что я его сейчас хочу болтом убить. Куда текаешь? Ну окей, короче. Нужно не попадаться ему на глаза. Толку нету, если оружие спрячу. Он все равно посчитает, что оружие это болт, это оружие. Обновлено задание. Проследим за Степанчик. Степандре, а я за тобой наблюдаю. Ноги все время могут. Манал я эту зону. Город хочу. Тикай, тикай. Мне не сложно за тобой проследить. Далеко слишком.
Он от меня, по-моему... О, нет. Даже близко от меня. Он сейчас в рыжий лес перейдет. Его должны долговцы застрелить. Бить наемников. Я в него не попаду. Темные делишки с наемниками. Что за оружие? Так, какашки, потом посмотри, что у них там за какашки. Ему... Пацаны. Чё? О! Блин. Ну ладно, побежали. Что у тебя есть? Блин, я хочу предателя убить. Давайте попробуем. Это интересно, его можно убить? Он же там это, типа к мосту бежит. Текает, то есть. Ну, это по-нашему. Текает. О. Так, текаем. Давайте вон туда. На заставу возле моста. Так. Лихая тропа. Вот лучше по этой лихой тропе не идти. Может, это нормально. Нахуй я тебя не пропущу. Блин, что-то подбежать. Еще аккуратно. Хоть бы ты мне не был. А, это мне показалось. Да блин, быстрее текай. А, тупик! Все. По-моему, его должны застрелить. Это я чисто так проверяю. Потом загружусь, посмотрю, что будет. Да, его убили. Это круто, это смешно. О. Дару. Не, он уже не свободен. А ты таскай на себе паёк. Чего? Так, что делать? Ага. Я, пожалуй, пойду. А, что у тебя в торговле есть? Ничего нет. Ну, здорово. Ну, побежали нас. А, нет, стойте. Сейчас загрузимся просто. И попробуем его не упустить. Вот так вот. Сейчас чисто попробуем за ним пробежать и из абакенчиков убить. Да. Перебить план. А хули ты назад бежишь? Бля. Там уже Вспышком бей. Бля. Ну окей. Попытка номер 2. Он просто там затупил немножечко. Сосать. Хули он с наемником поговорить? Пацаны, это реально сложный квест. Нужно подождать, пока он там это добежит.
Какой с ним базарить, блин? Его убить надо. Ну ладно. Так уж и быть. Сейчас я заряжу лес и сразу туда обратно перейду. Ну все, думаю, теперь можно идти на радар. Да. Ай, я все волосы выдерну. Я у него смотрел. Водичка, не. Я вот это не буду брать. Вот сюда, наверное, забегу. Нет, что я. Ну-ка, накось, может тут и что-то есть? Ничего нету. Прикиньте, как круто. Тут целое ничего. О! Пеймыч! Вот он от меня и пригодился. На всякий случай призыву. А не, я его продам. Вот отдыхает, земля в иллюминаторе у него. Давай. О! Самый богатенький у вас, да? Не у всех окажется, почему не? Мне приятно, а вам неприятно. Вот все вот эти штуки, хуюки буду продавать. Выпиваем энергетики. И бандитов нужно замучить там. Не желаю, чтобы они там были. Не ебди. Как голова. Так, стоп, это точно? Так, это кто? Бандиты. Ну тогда 100% можно. Потому что нельзя, чтобы... Чтоб потом лишнего не свистеть. И так, блин, народу... Я маслину поймал. Хава, сука! Лимончик, падла! Получи, сука! Ну, по-бомжатски идет. Реально. Сделали по-любому. Короче, все эти аптечки по-любому. Атака! О, атака. Быстро! Обходи! О, блин! Кто там еще остался? Бандиты это... Бандиты это... Как это будет? Репутация. Новичок. Хорошо. Нормально. О, угодела. У всех, блин, эти аптечки. Реально. Они не аптечки, это таблетки. Аптечки. Вот их потом можно и продать. Таблетки. Ема! Это, скорее всего, продавец. Не, ну спасибо. Стоять, у него повреждения хорошие. Можно за место ПМыч. Так, нате. А я дробовик. Так, все. Че у тебя, че? Нормально. Да, мои труды окупаются. Стоял. Аккуратненько.
Я, блин, в Зов Припяти на гранатах одних зарабатывал. О, ПДАшник. Нормально. О, лишнее. Все, я теперь богатый буду. Наверх. Теперь давайте В смысле, вот тут все тайники я взял, и только тут тайник у нас. Тут тайник почему-то. Вот тут, а вот тут тайники. И не, на болотах не надо вообще смотреть. Это. Ну все. Думаю, можно уже текать. Все, пошлите вот это все медику продать, медику там. Медику. Пододрили. Так, вот тут где-то еще есть. И никого на горизонте. Здоров. Ладушки. Хорошо. Пацаны, вам пофигу, что тут рядом плоти бегают? А вот анекдот. Где ящик у вас? Доктор слушает сталкера, пришедшего на прием, и приговаривает. Действительно. Хорошо. Доктор, а Ладно. что хорошо-то? Спрашивает Я вам сталкер. так же сделаю. Хорошо, не у меня. Пофигу на эти два энергетика, я потом себе дофигища таких куплю. Не. Цек. И вот ты. Давай. Стукач ушел. Все-таки он стукач. Интересно, жаль, что ты его упустил. Опять эту дрянь точить буду. Блин, ну мы-то знаем, где стукач, да? В общем, выкладывай. Меня уже загоняли просто. Да я вас сейчас застрелю. О, хороший хобот. К сожалению. С тобой. С тобой. О, все. Ты таблетки берешь? Ага. Не задешево довольно. Фига себе, гранаты стоят. Так, я не буду тут еще пользоваться. Хм, 100% эти. Нет. Так, это. Все. 6000 рублей. Нормально. Все, побежал энергетик. Наконец-то. О. Где бармен? Мне еще на 4 хватает. Можно загрузиться и перезагрузиться. Приветствовать. На 2000. 4 энергетика, да, все. Все, думаю, это Заходи вот словом перекинуться, когда Такое. снова тут появишься. так. Заваленный туннель. Когда мне встретиться? 20-21 заброшенный тоннель. 20-21. Что скажешь, брат? Ну, окей. Давайте посмотрим. Никогда этот класс, кстати, не проходил. Я его брал, но никогда его не проходил. Давайте
пройдем его, еще энергетик в себе. Точно. Да блин, давайте. До 20 он говорил. Да давайте до 20 сразу. Все, пора на то место текать. Пить, жрать. Все. Все. Так, давайте сразу посмотрим, тут кто-нибудь есть? Нет, никого. Сейчас, прикиньте, монолит приходит и парад монолита. 20:41. Ждем. Давай ко мне иди, прямо ко мне. Да, он ко мне сейчас пойдет. Да, все. Все отлично. Так, валуны на готове. Перезарядка. Это не тот, которого я видел. Снайпер этого. Бля, нет. Это квест, по-моему, паленый. Так, если там будет еще какой-нибудь дополнительный квест, то я сразу же перезагрузаюсь в это сохранение. Сейчас я просто говорю с украинским акцентом, чтобы проступать, короче. Чего тут скрывать? Вот ведь люди, а. И что Еще 100% меня вырубят. И на янтарь отправят. Ой, а чё ты такой воинственный? Ствол спрячь, ага. Оружие прибери, дружище. В смысле? Допустили. Ты свободовцы. Чувак, мир. Ствол спрячь, ага. И они там перемириться говорят. Знаю я этих свободовцев. Хотя нет, это не тот квест, скорее всего. А блин, я же бандитов замочил, как они на меня нападут? Вот это жопа. Не, ну я бандитов не люблю вообще. Вообще просто. Чё? Я пошел. Я. Чё? Хорошо. Птички летают. Кузнечики жужжат. Меня убивают. И все убегают. Ой. А где бандиты? Давайте. Вот я вам сейчас деньги выкину. Ой. Бля, скучно.
нафиг эти квесты все дополнительные? Все, я побежал. Дали бы телефон. Я бы тут месяц, блин, просидел. Даже без бандитов. Что такие из ниоткуда бандиты появляются? А ну бабки, ган, Катька. Сучка. А грабители это они. Все. Я предполагаю. Сталкер, ты подходишь к барьеру. Не вздумай баловать. Но мы рады принять любую помощь. Давайте попробуем. Чего нет? Хорош. Атака монолитовцев. Да, я знаю. Я помню даже. Так, я по-моему, в Чернобыле это было. Да, в тени Чернобыля это было. Убирай волыну к черту. Да иди нафиг. Где ваше нападение? Какое еще глупое нападение? Ой. Сейчас чего я не появился. Яванга. Это не чисто небовцы? Не. Да, блядь, вас не понять. Эй, сталкер! Ну кто такие? Почему в костюмах не? Вот очнулись недалеко отсюда, не понимаю. Последнее, что я помню, это когда был первый момент, далее сплошной туман. Наверное, вы каким-то образом вышли из-под горы воевательного ковка. Фига себе. История. Нормально. Вышли. Это типа группа Бродяги 2.0. Чё вы на них прицелы делаете? Он такой еще говорит: эй, сталкер. Немного еще есть влияние на монолит. Монолитовский год. Почему они застрелили? Мне кажется, они застрелили. Чувак, мир! Ствол спрячь, ага. Блин, реально жалко. Это типа группа бродяги были. Ну, типа похуй, зомбировали. Блин. Ура, мы на радаре. Какая-то длинная серия у нас получается. Планирую, что она будет у нас, к примеру, 1 час и 20 минут. Там сбита пара радиохимической разведки, пробей. Теперь понятно, почему не ходят. Давай заход. Тянем по ним. Ой, ой-ой. Спокойно. Квартет, сокол 7. Я не собираюсь как-то.
чисто середину, блядь. Я мне кажется, меня автомат не идет. Опустельга! Взяли кольцо! Иду бой! Перед 200-й, квадерсотой! Прошу помощи, пришли вертушки! Понял, сейчас поможем. Сейчас прищучим Автоматик рядом. крутые. 139 не стреляют. Земля, понял тебя? Ай! Кайф. Сокол 3, сека справа! Квартет, иду бой! По тактикам! На подходе выброс! Ты понял? Внимание всем! Приготовиться! На подходе выброс! Еще раз! На подходе выброс! 48-й! 49-й! Валим нахер! 49-й! Отмухи ухуел! Сейчас! Выстроились, сукин! Лол! Чего не мы? Т-101, работу закончил. Я обожаю. Т-102, понял тебя. Прикрывай, начинаю работу. Квартет, я сам на месте. Грифы, занять круговую оборону. Не до антенн добраться надо. На мосту угол саду иду бой. Есть 200-й, 300-й, прошу помощи. Земля, тебя слышу, иду на помощь. Хуя. Квартет, я 097 над точкой. Чисто, но площадка маленькая, сесть не смогу. Бросаю зависание. 097, понял Я, вас, ну даю добро. пацаны просто везет. Квартет, я 097, работу закончил, иду домой. Квартет, это сова. Все на месте, занимаем позицию. Понял тебя, сова. Осторожно там со своими. Есть квартет, а в чем разговор? Квартет, я 098, начинаю работу. Квартет, я гриф. На точке, начинаю продвижение. Сокол 5! Пиши патроны, не на учения! Командир, строй за трубами! Внимание, Соколов! Стрелял кулаки за трубами! Соколов? Всем пустелькам, внимание, плюс крыши! Куда на землю! Можно, пока не основывайте! Сокол назначает ракетой! На крыше прямо, 200! Правее 15, возле трубопроводов, снайпер! Земля вас, понял? Там урод какой-то в бронике, у трансформатора бегает! Земля, понял тебя, пункт 1, грузы видишь? Лови! Пункт 2 работает. Квартет ясный. На дороге много брошенной техники. За ней противник. Численность пока не установлена. Лучше почистить. Земля, я над вами, обозначьтесь. Здесь ясный. Возвращаюсь с трассерами. Короче, не будем Земля, никого вижу стрелять, тебя. пока Начинаю работу. Подключать. портить оружие. Выброс, командир. Валим нахер. Тыкайтесь, земля. Выброс. Вы ушли. Давай, давай, давай. Внимание всем! Выброс! Расстрел кончится по укрытиям! Нихера себе! Прибор зашкалил, командир! Ночи, ночи! Я бы не ночью мою комнате! Я не смогу. Стояки! Ясно, земля, делаем! Ну это нереально. Это нереально. Жопу просто. Ай-яй-яй! На бульдозер на дороге причеши! 2 минуты. Ясно, земля, делаем! Алексей, не лезь сюда! Собьют нахер! Земля, все будет. Квартет, 098 спит! 139. Квартет, я гриф, нужна пара 24. Противник привил честное оружие. Сейчас по 200 и Да 1 блин, чё 300. отказываешься? Я вас понял. 200. Ясно, мы на драйве, обладайте цель.
Квартет, не понял вас. Подтвердите Что? связь. Я не понимаю. Квартет, я Гриф. Вас не слышу. Квартет, вас не слышу. Просто его. Башку оторвать. Ля. Это поляки. Прикольно. Макс. Подожди, парень, побежали назад. А, в плену этих помочь, которые. Не, ну ладно. Я не против. О, меня прям рядом с нельзя. О, монолитовцев нету. Монолит. Где ты? Монолит. Почему ты бросил нас? Где ты? Искореним врагов монолита. Ай, На тебя! На! монолитов. Продыряй! Он у меня ФМ забрал. На! О. Спокойно, спокойно, спокойно. О, мой ФМ. Ну, 2 ФМ, что ли? У него качество лучше. 130 минут. Стреляй в него! Долбали. Пристрелю тебя! Ничего нету. Стоп, у него вал был? А, реал вал. Хотя, патронов. Так. Выброс. Пацаны, 4-й раз за серию. Выброс. Давайте на этом закончим серию. С вами был Сталкерюга. Всем удачи и пока.